сложная игра, конечно, старт чемпионата, и команда «Сталь» играла организованно, особенно после забитого мяча. Но хорошо, что добыли три очка, было много ошибок, мы их обязательно разберем. Но главное, добыли три очка, они важны. Зараз эти два матча за Суперкубок и сегодняшний показывает, что акцент теперь на фланге Ермоленко. Все-таки Ленс, его швыдки, Зараз в Украине взагалі дуже мало швидкісних футболистов. Ушел Ленс зараз проблемы будут зі швидкостью. Такого футболиста швидкісними дамами, будет немає в Динамо. Ничего страшного. Мы заменим этого футболиста достойно, поверьте. Уход Лэнса это в первую очередь желание футболиста и хорошая цена от клуба. Об этом говорил всегда президент. У нас нет никакой не знаю, золотой клетки, где футболисты приходят. Есть достойное предложение нет проблем, мы расстаемся с футболистами, если, как сказал Джермен, у него нет мотивации здесь играть. В Англии пишут, что Сток Сити сделали официальную пропозицию, и это уже близко. Если вы меня Трасса... спросите, то Сток Сити это не команда для Андрея Ярмольника. Я ничего не знаю об этой пропозиции, но я Андрею говорил, что это Наверное, как, как по мне, если ему уходить, то уходить в топ чемпионаты, в команды, которые борются за Лигу Чемпионов, наверное, это это важно для него.